Здравствуйте, девушки! Сегодня хочу сделать обзор на БАДы, которыми можно лечить мастопатию. У меня была такая проблема, я длительный курс лечилась, и потом я пришла к тому, что все-таки мне посоветовали просто пропить БАДы, вот именно индол, я его заказала, и длительное время я пила более полугода, и он мне помог и хочу посоветовать вам у кого такие проблемы. Вот такой вот называется он Indo 3. Это фирма Now. этот по стоимости самый дешевый. Он где-то долларов 16 ков стоит. Он действует тоже, но по своим с таким свойством есть лучший индол. Я бы не сказала, что он самый хороший, но действие от него тоже есть. Потом я брала другой фирмы индол. Это фирма Натурал Фактор Это канадская фирма. И здесь такой смесь для женщин специально, специально для разработана для груди. Кроме того, что здесь индол есть, что там разные травки, по-моему. Этот уже подороже он и качество тоже лучше. Третий индол. Вот такой фирмы я брала. Этот стоимость его около 30 долларов. Он самый дорогой. 60 капсул. Ну, здесь во всех баночках по 60 капсул. Его надо принимать по одной капсуле, по-моему, я его уже принимала, потому что здесь 200 миллиграмм индола. А здесь, сейчас посмотрю, сколько. А в этом 150. А в этом, по-моему, 100. Индол 200. 200 миллиграмм тоже. И пила я их около 6 месяцев. Длительный такой курс был у меня. Потом дополнительные еще БАДы я принимала. Вот такой я вычислила, что очень хорошо масло примыло вечерний. Вот такой БАД я еще брала. Он хорошо влияет на гормональный фон. Потом для кожи он очень хорош, не сушит кожу. Кожа становится более такой напитанной и у меня, кстати, проблема была постоянно. У меня кожа, руку очень сухая и на лице тоже. Но когда его пьешь, эта проблема как-то уходит. В общем, пропила я все эти БАДы полгода и моя мастопатия рассосалась, сходила я на УЗИ, мой доктор у меня посмотрел и говорит, что все в порядке. Так что, если у вас есть такая проблема, я вам тоже рекомендую пропить это такие БАДы, они безвредные, даже наоборот, их полезно попить. Индол это вытяжка из капусты, ничего там вредного нет, она противораковая считается. И если вы еще никогда не заказывали на сайте iHeart, а, эти бады именно с этого сайта, я вам оставлю код свой реферальный. И если вы первый раз будете заказывать, увидите этот код, и тогда вам будет скидочка 5 долларов на вашу первую посылочку. Все, до свидания.